Всем огромный привет! С вами Оксана, и в этом видео мы вместе с вами свяжем вот такие вот классные носочки с ламой и овечками. Давно я смотрела на эти носки, думала снимать, не снимать мастер-класс, но раз я их начала вязать, то думаю, просто сниму, покажу, как я их вязала. Узорчик такой несложный, может попробовать начинающая вязальщица. Так, то, может, вы и хотели попробовать, но все не решались. Именно вот с барашками вот этот узор есть, чисто с барашками. Его полегче вязать, я думала тоже сначала, легко вяжется, но есть такой момент, что здесь есть лама, которая раньше начинается, вот эта шея, голова. Ну и в этом видео я покажу, как я вышла из этой ситуации. Правильно, неправильно, не знаю, но, в общем, посмотрите, как я это вывязывала дальше. Вот так выглядят носочки, 2 барашка лама, 2 барашка тут лама, значит 2 ламы, 4 барашка. Вяжется очень интересно, вот такая вот красивая резиночка. По ней недавно вышел у меня мастер-класс, но здесь немножечко другое связано, только перехлест точно такой же. Так, мои носочки связаны на размер где-то 38-39, но это не проблема. Связать другой размер стопы, вот эту стопу, где-то можно просто длиннее связать, а здесь стандартное количество петель, это 60 петель. Можно увеличить между барашками расстояние, сделать побольше и увеличить ширину носочка, если узко. Так, я не ас в вязании жаккарда, покажу, конечно, обратную сторону, что у меня получилось. Вот так у меня с обратной стороны, это вот голова ламы, вот. Покажу, как я вяжу жаккард, я его редко вяжу, поэтому просто расскажу, как это делаю я. Если что-то не так, девочки, то извините. Я думаю, это вязание, и каждый вяжет как может и как хочет. Так, все, носочки показала. Пряжа у меня разная. Вот эта нижняя часть, здесь же типа небо, травка, горы, да? И вот нижняя часть, мне вот это прям очень понравился, такой красивый цвет. Alize Superwash Comfort. Так, 75% шерсть, 25% полиамид. И цвет здесь, знаете, вот от руки написано 207, 702, 850. Мне приходило с интернет-магазина пряжа.су. Так, я еще раз посмотрю, такой ли это цвет, и вам вот здесь где-нибудь подпишу. Так, это вот это цвет нижний. Так, дальше у меня, черный цвет, черный, это Alize Artisan, надо его совсем чуть-чуть, капельку. У меня целый моток, 100 грамм, 420 метров, все его знают. Потом у меня голубой цвет, это вот эта Регия. Ее нашла у себя, 100 грамм, тут 420 метров. Цвет 01980. Вся пряжа мне приходила с интернет-магазина пряжа.су. Это у меня Artisan белый и Artisan Superwash. Это вот такой зеленый цвет. Но он не зеленый, он больше салатовый, наверное. И цвет 11. Так что вот такие цвета нужны. Но, знаете, не обязательно эти цвета, можно и другие. Можно, например, здесь оранжевым связать каким-нибудь, да, любым. Можно вот отсюда голубым начать вязать. В общем, я смотрела, ой, где мой фокус? Я смотрела, и вот разные цвета выбирают, но я решила вот так выбрать цвет. Так, все вроде бы рассказала, да? Ну, давайте приступим к вязанию данных носочков. Вяжутся они несложно. Попробуйте, если вы не вязали никогда жаккард, попробуйте связать, это несложно. Ну все, давайте приступим к мастер-классу. Выбираем для резинки 61 петлю. Я сложила вот так спицы 2 вместе, делаем первую петлю и набираем
Я обычным самым способом набираю, просто не туго. Затягиваю петли. Вот раз, два, три, 4, 5, 6 и так далее. Набираем 61 петлю. Одна петля для замыкания в круг. Все, я набрала 61 петлю. Вытягиваем одну спицу и в двух местах тоже выталкиваем спицу. Но смотрите, что петли не перекрутились. Вот вытягиваем леску в одной, еще в одном месте, потом просто будет на двух спицах вязаться, и леска будет не вот так в двух местах, а вернее вот 3, да, соединений, а 2. Так, все, посмотрели, чтобы ничего здесь у нас не перекрутилось. Вот так. Берем рабочую нить в левую руку. Вот эту ниточку убираем вправо, вот так на себя, и соединяем в круг. Самым обычным способом с левой на правую спицу, поднимаем с правой, вот так протягиваем и скидываем петлю. Все, у нас на спицах осталось теперь 60 петель. Берем маркер, ставим и вяжем резинку. Первый ряд 2 лицевые, 2 изнаночные. Резинку можно оставить 2 лицевые, 2 изнаночные, либо связать резинку, как у меня. Резинка, как у меня, есть мастер-класс, поэтому я думаю, не буду на этом останавливаться и тратить время ваше. Вы можете пойти посмотреть видео и связать резинку, как у меня. Либо вы просто вяжете 2 лицевые, 2 изнаночные. Я вязала резинку 12 рядов. Вот все в одном месте прошли. И вот теперь у нас только вот здесь и здесь будет леска выталкиваться. Так, 2 изнаночные. И продолжаем. Вот здесь пока первую петлю потуже свяжем, чтобы расстояния не было. И продолжаем вязать резинку. 2 лицевые, 2 изнаночные, 2 лицевые, 2 изнаночные. Так, смотрите, я провязала резинку 3 ряда, 2 лицевые, 2 изнаночные, 2 лицевые, 2 изнаночные. Далее делала перехлест, как я уже показывала в резинке. Вторую петлю, вот тут идут 2 лицевые, так, вот лишь пока, вот так, наверное. Так, вот 2 лицевые, меняем их местами, сзади снимаем, спереди вот так подхватываем, меняем местами и провязываем 2 лицевые, вот так, раз и 2. Смотрите, чтоб не перекрещивались петли. Далее вяжем 2 изнаночные, вот снова 2 лицевые, местами их меняем, сзади вот так захватываем, спереди и провязываем раз, 2, далее 2 изнаночные, и вот так продолжаем провязывать весь ряд. Такие перехлесты я вязала через 2 ряда. 2 ряда вязала резинки, 2 лицевые, 2 изнаночные. В третьем ряду делала вот этот вот перехлест. И всего я делала 4 перехлеста через 2 ряда. Вот, хоп. Раз и 2. 2 изнаночные. Так, смотрите, я связала резиночку. Такая вот она получилась. Вот раз, два, три, 4 раза перехлесты через 2 ряда. Так, сейчас скажу, сколько это сантиметров. 4 сантиметра получилось. Итак, дальше, смотрите, распределяем петли. Вот у меня начало ряда. 30 петель на одной спице, 30 петель на другой спице. И дальше по схеме, у меня есть схема вот этих лам и барашков, вяжем синим цветом. Так, вот он у меня синий цвет здесь лежит. Лама моя. Я взяла ниточку с голубым цветом и по схеме вяжем 2 ряда
голубым цветом просто вытягиваем спицу, вот оставляем вот так вот белым цветом ниточку, не отрезаем ее и провязываем просто 2 ряда лицевыми петлями. Здесь все просто. Пока еще. Я думаю, здесь понятно, да, и вы самостоятельно провяжете вот эти 2 ряда. Вот здесь вот эти голубую и белую ниточку, вот она, вот так, и их связать можно между собой. Вот так, раз и два узелочка вот так делаете, внутрь убираете. Вот эту ниточку убираете и все, вяжете дальше 2 ряда просто лицевыми голубым цветом. Да, картинку вяжете, вот эту картинку сверху вниз мы переворачиваем картинку и вяжем вот так. Я думаю, тут понятно, да? Не вот снизу делаем. Вот у меня черно-белая, конечно, она. Мы вяжем сверху вниз. Так, все. Вяжем 2 ряда лицевыми петлями, только голубым цветом. Смотрите, я провязала 2 ряда, да, по схеме. Дальше у меня идет ряд 1 белая, 2 голубых, 1 белая, 2 голубых. Так, обычно переходят на больший размер спиц, но я не буду переходить, я просто беру и вот эту белую нитку, она у меня будет свободна. Не надо ее вытягивать, а просто вот, чтобы она вот у вас свободно лежала, побольше, да. Также голубая тоже. И теперь, смотрите, так как основной цвет у меня получается голубой, а белый не основной, я вот так 2 нитки одеваю на спицы, на пальчик, вот таким вот образом. Вытягиваю спицу и начинаю вязать. Слабо вяжу, не затягиваю. У меня здесь 1 белая, 2 голубых. Прям слабенько вяжите. 1, 2. Так, вот так я провязываю. Так, давайте поближе, да, покажу. Вот. Еще раз. Белая, 2 голубых. Белая, 2 голубых. Вот этот ряд я вот таким вот образом провязывала. Вот видите? Не затягиваем, чтобы нитки были свободно у вас лежали, не затянутые. Так, вот вяжем. А следующий ряд у нас идет весь голубой. Так, 2 синих, 1 голубая, 2 синих, голубых, вернее, 1 белая, 2 голубых, 1 белая, 2 голубых. Вот, разворачиваемся, вытягиваем и продолжаем. Снова одеваем вот так. Оп. Вот. Вот здесь, смотрите, когда переходите, вот так можете палец подсунуть и провязываем вот белая, и чтоб нитка там это, и 2 голубых. Все, и дальше снова белая, 2 голубых, белая, 2 голубых, белая, 2 голубых. Есть такие специальные, конечно, разделители, но я вот так вяжу. Стараюсь просто слабенько вязать, чтобы не стягивать. Прям очень слабо вяжу. Видите, нитка белая свободно поступает мне на палец. Поэтому вот, видите, раз свободненько. Не затягиваем, чтобы они свободно были. Так, давайте уже вместе, наверное, довяжем, да, этот ряд. Так, давайте вот так снова сделаем. Белая, 2 голубых. Вообще жаккард очень быстро вяжется, гораздо быстрее, чем всякие ажуры. Так, вот провязали, 2 голубыми закончили, да? Так, все. Следующий ряд у меня чисто идет голубой, поэтому мы вот эту ниточку
Вот, перекрещиваем вот так с белой, видите, вот белая, вот видите, они поверх голубой, убираем ее назад. И все, следующий ряд все лицевые вяжем голубым цветом. Вот. Так, довязываем, вот что получается. Довязала. Следующий ряд у меня идет белые, 3 голубых. Так, снова, значит, белая у нас не основная, она идет первая, а основная голубая, она идет вторая. Вытягиваем, провязываем белые и 3 голубых. Но смотрите, как голубые можно провязать. Вот раз, голубая, да, потом под белой ниткой 2, потом над белой 3 голубых провязано, далее белые. И вот так чередуем. Давайте поближе покажу. Так, вот смотрите, вот чередуем. Раз сверху, раз снизу провязали, раз сверху провязали и белые. И вот так дальше. Сверху, снизу, сверху. Нить должна прям свободно лежать на пальчике у вас. И вот так заканчиваете весь ряд. Видите, нить у меня вообще свободна. Я ее сильно не тяну. Она сама у меня тянется. Вот. Белая. И вот так вяжем до конца весь ряд. Так, 3 голубых. Смотрите, белая. Здесь вот продолжаем. Вот 1 голубая. Переворачиваем. Одеваем на пальчик. Подтягиваем и вяжем. Дальше 2, 3. И вот здесь белые. И снова 1, 2, 3 и белые. 1, 2, 3, белые. И вот так довязываете ряд до конца. Со временем приловчитесь. Главное это все свободно вязать, не затягивать. Так, все, закончили ряда 3 голубыми. Все. И следующий ряд идет весь ряд голубым цветом. Просто вот здесь снова, смотрите, вот белая, да, нить, она должна быть вот под голубой, над голубой, вернее, голубая вот под ней, вот. Раз. И все. И следующий ряд вяжем голубым цветом. А в следующем ряду я вам покажу, начинаем вязать голову ламы. И там очень интересный есть момент. Так, все, довязываем этот ряд. Ряд довязал. Следующий момент здесь очень интересный. Здесь весь ряд идет голубой. И вот здесь начинаются ушки ламы. Но мы же не будем вязать такую длинную протяжку, да? Поэтому что я решила? Я решила взять отдельные ниточки. Ниточку. Берем моток. Где тут хвостик? Так, вот он. Хвостик, да? Ну и берем сантиметров 20 ниточку. Вот. Одна ниточка, ну и вторая. Все, мы взяли вот 2 ниточки. Эту не отрезаем. Эту я вязала из центра клубка, а это я просто 2 ниточки. Дальше считаем, сколько здесь у нас идет
петель. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Вяжем 25 петель голубым цветом. Так, берем нашу голубую ниточку и вяжем 25 петель. Вот 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Все, 25 петель связала. Беру вот эту нитку, которую мы отрезали. Берем вот такой вот хвостик, кончик и провязываем. Вот одеваем. Ну, кончик можно подлиннее. И провязываем. Белая, голубая, белая и 2 голубых. Так, 1 и 2. Так, все, провязали, смотрите, да, вот он хвостик. Так, здесь вот перекрещиваем вот так, чтобы вот эта ниточка была вот снизу. Вот так заводим, вот, видите, и вот оставляем ее. Переходим на эту сторону. Также провязываем 25. Вот видите, нитка, и вот сверху 25. Так, где она тут? Так, вот она, да, вот она. Вот она ниточка. Мы просто ее вот так отставляем в бок. Вот она, вот она. Просто идет. Не надо ничего перекрещивать, вот так. И провязываем 25 снова петель голубым цветом. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Провязала. Беру вторую ниточку, которую отрезали. Снова также провязываем 1 петлю белую, 1 голубую, 1 белую. И смотрите, вот так под низом мы начинаем вот голубая. Вот убираем нитку. 2 голубых здесь. Все. Вот так вот у нас получилось. Можно вот эти 2 ниточки завязать между собой. Можно потом спрятать, но лучше, мне кажется, завязать. Не сильно только. 1 и 2. Вот здесь тоже. 1 и 2. Сильно не завязывайте. Вот просто слегка, чтобы кончик потом не вылетел у вас. Так, следующий ряд мы вяжем. Вот эти 2 ряда мы провязали. Следующий вяжем так. Начинаем 2 голубые, белые, 3 голубые, белые. Так. Берем уже рабочую нашу нитку. Эту можно, эти 2 можно убрать внутрь. Вот 1. И вот эту тоже внутрь убираем. 2. Все, вот так убрали их.
вяжем. Вот она у нас белая ниточка. Мы ею будем тоже вязать. Голубую свободно делаем. Снова одеваем вот так на пальчик. Так, как и сказал, 2 голубых, белые, да, сначала. Так, провязываем 2 голубых, белые. А потом идет 3 голубых, белые. Так, вяжем. 1, 2, 3, белые. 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 И смотрите, там идет у нас 2 голубых и 4 белых. Это голова ламы. Мы будем этой же ниткой вязать, вот, которые мы и вязали. Можем поменять местами их. Белую с голубой. Так, провязываем 2 голубые. 1, 2 и 4 белых. Не вот этой дополнительной ниткой мы вяжем их. 1, вот под низом 2, 3 и вот 4. Все, провязали. Одна тут белая. Вот здесь, видите, я у девушки сильно затянула вот этот узелочек. Я прям вижу, что я его сильно затянула. Надо ослабить. Потому что там стянуто получается у меня. Ладно, потом лучше я заново так перевяжу. Так, провязали. И с этой стороны все то же самое, просто повторяем, да? Начинаем с 2 голубых. Так, 2 голубых. 1, 2, 1 белая. Потом 3 голубых. 1, 2, 3 белая. 1, 2, 3 белые. 1, 2, 3 белые. 1, 2, 3 белые. 1, 2, 3 белые. Теперь 2 голубых. 1, 2. И здесь можно поменять местами. Будет 4 белых. Здесь я тоже завязала сильно, поэтому ослабить надо. 1, 2, 3, 4 и заканчиваем белой. Все, довязали. Ряд закончен, да? Дальше вяжем. Смотрите, здесь у нас снова идет весь ряд голубой, и только в конце вот эти 4 белых. Черный цвет, я потом вышила этот глаз, черным я тут точно не вязала. Здесь я вязала просто 4 белых. Поэтому мы сейчас вяжем голубым цветом, и здесь мы провяжем дополнительно нитью. Поэтому вот мы берем, вот я беру голубую и вяжу голубым цветом этот ряд до 4 белых. Просто довязываю. Так, ну здесь я даже не считала, я не вижу смысла здесь считать. Здесь я сразу увижу, где у меня идут
4 белых. Они почти в конце все равно. Вот у меня 4 белых. Вот провязала я. Ищем, где у меня здесь вот эта ниточка. Вот она нитка. Я их вот так перекрещиваю. Вяжу 2 белых. Раз, два. Беру голубую с белой, перекрещиваем. Вяжем снова. Раз, два. И снова, видите, голубую с белой. Вот так перекрещиваем. И последняя голубая. Все. Вот что у нас тут получается. Голова ламы. Дальше тоже с этой стороны все повторяем. Вяжу голубым цветом и в конце там голову ламы доделываем 4 петли. Чтобы не делать длинные протяжки, не тянуть вот эту белую нить, мне кажется, такой момент так удобнее. Не знаю, правильно, неправильно, но я решила, что я буду так вязать этот момент. Кто-то может по-другому вязать, все вяжут по-разному. Я не говорю, что именно так надо вязать, девочки, жаккард. Жаккард вяжется по-разному. Я только показываю, как я вяжу. Так, довязала вот до 4 этих петель. Ищу тут хвостик. Так, вот он у меня хвостик. Снова вот так перекрещиваем. Провязываю 2 белые. Снова вот тут с голубой перекрещиваем. Либо можно голубую вот так пустить. Вот. Снова 2 белых. И заканчиваем голубой. Вот, перекрещиваем. Здесь заканчиваю голубой. Так, провязала этот ряд, да? Это где глазик был. Дальше у нас все просто, да? Получается 2 голубых, белые, 2 голубые, белые, 2 голубые, белые. В конце мы вот эти 3 белые основной нитью провязываем. Здесь все понятно. Мы вяжем основной нитью. Вот эту ниточку мы убираем внутрь снова. Вот эту тоже снова внутрь. Вот видим изнаночную нашу сторону. И здесь провязываем 2 голубых, белые. Так, одеваем и начинаем вязать. 2 голубых, белые, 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 так, 2 голубых, белая, и здесь идет у меня 1 голубая, 3 белых, 1, 2, 3 и 2 голубых. Вот. 1. И можно под низом вот так 2 сделать. Все. Вот здесь, видите, ниточку надо будет подтянуть, вот эту петельку. Все, чтобы она затянута была. И вот так повторяем эту часть самостоятельно. Я думаю, здесь понятно, да, уже все. Или нет. В общем, вот так мы вяжем то дополнительной нитью, то основной нитью. И так мы вяжем вот до вот этого момента. Вот. А дальше мы все вяжем с основной нитью.
Я думаю, здесь ясно, да? Я не знаю, надо, нет. Вот здесь вяжется полностью вот протяжка голубым, а потом белая вставочка. Тут меняется черный цвет, белый цвет. Здесь уже понятно, все основным цветом вяжется. И я думаю, нет смысла, да, дальше показывать. Вы поняли, как это вывязывать, да? Потому что я хотела именно вот этот момент показать, как я вывязала голову ламы. Дальше, смотрите, вы вяжете самостоятельно до вот этого вот момента. Вот видите, вот он ряд. Вот этим вы заканчиваете рядом. А дальше идет не зеленый цвет, видите, я его не вязала, а здесь уже идет белый цвет. Вот этого цвета вот так его нет. Дальше вяжется 2 ряда белым цветом. Вот видите, вместо зеленого вот раз, два, 2 ряда белым цветом. Так, провязывать вот этот момент, 2 ряда белым цветом. И потом я покажу, как я переходила вот на этот цвет. Я думаю, здесь понятно, да, девочки, справитесь самостоятельно. Я все-таки решила показать вот этот момент, да, вот, смотрите, здесь 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 голубых, 4 белых, 5 голубых. Давайте все-таки покажу, как здесь вязать, когда длинные протяжки, да. Я показывала, но, может, вы, не знаю, не сообразите, все-таки, может, первый раз вяжете. Так. Хотя, думаю, сообразите, вы у меня, девочки, сообразительные, умные. Так, 10 голубых. Вот, как я показывала, да, мы начинаем вот так вязать. Раз, потом снизу 2, сверху 3, снизу 4. Все свободно должно быть. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 провязала, да, далее 4 белых. Можно вот так поменять. 4 белых вяжем. Вот. 1, 2, 3. Можно и через 2 перекрещивать. 4 белых провязала, потом 5 голубых. Можно поменять и вяжем. Можно вот так. 1, 2. Потом под низом вот 3, 4, 5. Можно не через каждую петлю. 1, 2, 3, 4, 5. 5 белых, да, теперь меняем. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5 белых, 1 голубая. И все, теперь мы вот это дополнительное не вяжем ниткой, только вот этой основной будем. 1, можно 2, 3. И заканчиваем 2 голубыми. Вот 1, 2. Все, вот что получается. Вот здесь вот так можно вот так распрямить. Вот голова ламы, это все постирается, расправится. Вот так можете растягивать ее. Все. Вот так мы вяжем, когда вот такие вот длинные протяжки. В следующем ряду здесь уже покороче, видите, протяжки. Потом голубой цвет отрезаете, берете черную ниточку. Тут 1, 2, 3 ряда с черной ниткой. Потом, когда черная закончится, я здесь отрезала зеленое, а потом черную снова вводила. И вот эти все протяжки вот провязывайте так, как вот эти длинные протяжки белые и с черной вяжете точно так же, как я вам сейчас показала, да? Все, я думаю, здесь понятно. Я все-таки решила показать этот момент, что вот здесь длинная протяжка. Вот это все вот так и вяжете, довязывайте вот до вот этих вот квадратиков. О, вернее, вот эти квадратики, еще 2 белых ряда, как я до этого сказала. Все, смотрите, я узор довязала, вот так у меня получилось. Вот что вышло с одной и со второй стороны. Так, довязала, вот смотрите, как я вам и говорила. Так, вот у меня тут идет 2 ряда белых. Вот я довязала вот этот ряд. И вот здесь уже 2 ряда белых провязала. Все. Отрезала нить зеленым цветом, белую не отрезала. И начинаю вязать дальше какой-то, наверное,
коричневый, не коричневый цвет, не знаю, какой-то цвет. Так, как я вязала? Я вязала точно так же, как предпоследний ряд. Это 2 ряда, получается, у меня вот этим коричневым цветом, а 1 ряд белым. Ну, все как обычно, как мы и вязали уже. 2 ряда таким, а 1 ряд белым. 2 ряда таким, 1 ряд белым. И так вот до конца весь ряд. Смотрите, все провязала и белую нитку отрезаю. Дальше я по кругу вязала 5 рядов вот этим цветом. Просто по кругу 5 рядов, потом вывязывание пяточки. Все, вот эту ниточку внутрь можно убирать. Также вот начало ряда, 30 петель с этой стороны, 30 с этой. И провязала 5 рядов. А потом уже вывязывала стенку пятки на 30 петлях. Так, давайте я сейчас, наверное, это провяжу. 5 рядов по кругу. Вот, смотрите. Вот, берете вот здесь, вяжете 5 рядов по кругу. Потом вот здесь провязывайте. Так, сейчас я скажу, 30 рядов, по-моему. Да, и вот эту стенку пятки 30 рядов. Только на вот этих вот 30 петлях. Я сейчас давайте это провяжу и встретимся вместе с вами, и я покажу, как это выглядит, да? Давайте так сделаем. Так, смотрите, я провязала вот 5 рядов, получается. Дальше буду вязать только на вот этих 30 петлях. Туда, обратно. 30 рядов поворотными рядами. Так, и начинаем вязать. Это у нас получается первый ряд. Вяжем все петли лицевые, 29 здесь первую снимаем, далее получается 28 лицевых, да, и кромочная, изнаночная. Ну, я здесь не считаю, не вижу смысла считать, на спице 30 петель, поэтому просто вот можно укрепленную пятку я вязала просто лицевой гладью. Так, стенку пятки, это стенку пятки мы вяжем. Так, вяжем лицевыми. Вот, дошли до конца. Кромочная, изнаночная. Разворачиваемся. Снимаем первую петлю. Вяжем все петли в обратную сторону. Изнаночные. Это второй ряд. И вот так вяжем 30 рядов. Я думаю, здесь понятно, да? И провяжите уже самостоятельно эту высоту стенки пятки. Она у нас должна быть где-то 6-7 сантиметров. Где-то так. Обычно я вяжу 6-7 сантиметров. Вот, показала. Дальше повторяем эти 2 ряда. Так, сейчас я довяжу, чтобы вы уже наглядненько все видели. Так, вот все петли изнаночные и кромочные. И изнаночная. Все. Вяжем вот так 30 рядов. Смотрите, я провязала 30 рядов стенки пятки. Вот это у меня даже где-то так, вот так, наверное, лучше померить. Ну вот 7 сантиметров где-то получилось. Так, дальше, смотрите, я разделила петли стенки пятки. Здесь у нас 30 петель получается, делим на 5. Это значит 2 части будет по бокам и 1 часть посередине. 12, 6 и 12 петель. И будем вязать пятку подкову. Так, вязать ее очень легко, просто. Так. Вяжем лицевыми петлями и не доходим 1 петлю до второго маркера. Здесь все петельки лицевые. Так, первый маркер пропускаем. Вот вяжем вот 1, 2, 3, 4, 5 петель. Так, давайте поближе. Вот 5 петель провязала. Снимаю,
убираю маркер, одеваю. Смотрите, правая стенка петли за работой, поэтому провязываю 2 петли вместе за заднюю стенку, подтягиваю. И еще одна лицевая. Разворачиваемся, вяжем в обратную сторону изнаночными петлями. И также вот первую снимаю, далее вяжем изнаночными и до маркера не дохожу, одну петлю. Вот довязала, беру вот так петлю, убираю маркер, он нам больше не нужен, одеваю обратно и провязываю за переднюю стенку 2 петли вместе изнаночных и еще одну изнаночную, подтягиваем, разворачиваемся, первую петлю снимаем, вяжем лицевыми петлями. Вот, я не считаю, сколько здесь петель, потому что здесь очень хорошо видно. Видите, вот большое вот такое расстояние, значит, вот эти 2 петли надо провязать 2 вместе. Мы провязываем вот эти 2 петли вместе. Смотрите внимательно, чтобы вот эта правая стенка петли была за работой. И провязываем 2 петли вместе. И еще одна лицевая. Внимательно смотрите, смотря как вы изнаночную провязываете. Если у вас правая стенка петли перед работой, разверните ее, чтобы она была за работой. Разворачиваемся дальше и повторяем вот эти действия. Первую снимаем, вяжем в обратную сторону изнаночными петлями. И когда мы увидим большое расстояние между петель, значит, там надо провязать 2 вместе. Вот провязали, видите, большое расстояние, значит, эти 2 петли надо провязать 2 вместе изнаночных и еще раз изнаночную подтянули, разворачиваемся, первую снимаем и вяжем лицевым. И вот так вяжем, пока с одной и со второй спицы у нас не закончатся петли. Так вот вяжем. Раз, большое расстояние. Вот так 2 петелечки провязали, подтянули. Лицевая. Разворачиваемся. Снимаем. Вяжем изнаночными. Вот довязали. Вот такое расстояние, 2 вместе, изнаночные. И все, продолжаем вот так вязать, пока вот здесь не закончатся петли и вот эти петельки у нас не закончатся. Вот видите, вот такая вот пяточка получается довязываю. Я убавила все петли, вот такая пяточка получилась. Далее надо набрать по бокам петли. Значит, у меня вот здесь 18 петель. Провязываю все эти 18 петель, первую снимаю. Далее вот 17 лицевых. Все петли лицевые, кромочная тоже идет лицевой. Провязали. Далее вот здесь из косички набираем петли. Так, поближе вам покажу. Так, вот идет косичка. И начинаем набирать. Вот она. Вот здесь вот. За обе дужки набираем. Вот. Так, сейчас я вот эту спицу оставлю. Так, раз. Потом вот. 2, 3, 4, вот видите, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, здесь вот 13, 14, 15 и вот здесь вот
чтобы не было дырочки. Вот видите, вот идет петля, набираем вот 16-ю. Все, набрали петли. Далее вяжем вверх носка, переходим на круговое вязание. Вот здесь, но не соединяем петли вот с этими. Вытягиваем леску и вяжем вверх носка все петли лицевые. Здесь у нас 30 петель, как вы помните. Провязываем их. Так, провязали все петли. Все. Далее, смотрите, либо маркер здесь ставить, не знаю, как-то отмечаете, чтобы не соединить их. Вытягиваете. И вот по этой стороне, вот по второй, тоже набирать такое же количество петель. Раз там набрали 16, значит здесь тоже набираем 16. Сначала набираем первую петлю. Вот идет вот эта петля. И вот здесь набираем, чтобы не было дырочки, получается. Так, вот она петелька эта. Вот. Набираем раз. Два. Три. Четыре. Пять. Шесть. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 и 16. Все, набрали мы все петли. Временно сейчас вот здесь будет начало ряда. Так вот, вот, видите, вот начало пяточки. И вот здесь временно я поставлю маркер. Будет начало ряда. Пока мы будем вязать клин подъема, у нас не окажется 30 петель. Потом начало ряда сдвинется. А это временно. Так, берем вот эти петли теперь. Вот начало ряда у нас. Один ряд вяжем весь ряд лицевыми петлями. Подготовительный ряд. Вот. По кругу провязываем весь ряд лицевыми. Так, довязываем весь ряд лицевыми. И уже начиная со второго ряда мы будем делать убавление через один ряд. Клин подъема. Так, покажу. Вот. Будем делать вот этот клин подъема, делать вот эти убавочки. Так, довязываем. Смотрите, я провязала один ряд лицевыми петлями, начала вязать второй ряд лицевыми петлями, и вот здесь надо сделать убавление. Они делают через один ряд, как я уже и сказала. Смотрите, правая стенка петли, вот она перед работой, значит, берем, провязываем вот так 2 петли вместе с наклоном вправо лицевые, вот, и лицевая. Все, с левой стороны мы вот так в правую сторону делаем убавку. Вверх носка вяжем все петли лицевыми. Вот, это у нас верх носочка, здесь 30 петель, вяжем их лицевыми. Так.
Так, довязываем эти 30 петель. И переходим на подошву. Разворачиваемся, вытягиваем леску. Вот эти петли, видите, они все идут у нас на одной леске, а верх носка на другой. Вот. И убавляем вот с этой стороны петли. Как мы убавляем? Провязываем одну лицевую. Смотрите, правая стенка петли, она перед работой. Мы ее разворачиваем, чтобы она была за работой. И провязываем вот так 2 петли вместе с наклоном влево. Провязали и довязываем ряд до конца. Потому что вот она, начало ряда. Так, вот такие убавления мы делаем через один ряд. Следующий ряд мы вяжем все лицевыми петлями. Думаю, здесь понятно, да? Вот убавили, переходим, и следующий ряд мы вяжем все петли лицевые. Так что вот повторяем вот эти 2 ряда. Один ряд лицевыми, один ряд убавок. Один ряд лицевыми, один ряд убавлений. Пока вот здесь не останется у вас 30 петель. Когда у вас останется здесь 30 петель, ну, здесь вы ничего не делаете. Вот здесь, когда вы будете убавлять, вот, когда вы будете убавлять, у вас вот такой клин будет образовываться. Вот. Вот здесь, когда у вас станет вот 30 петель, вы отсюда начинаете вязать прямо до мысочка. Вот. Сколько вязать? Например, если здесь длина стопы 24 сантиметра, 24 минус 5, 19, значит вяжем 19 сантиметров. Так, вот, смотрите, вот убавление на мысочки, вот. Здесь у меня, например, носочки вот эти 21, да, сантиметр. Значит, вот здесь отнимаю мысок, он у меня 5 сантиметров. И вот вяжу дальше 15 сантиметров. Думаю, понятно. Например, если у вас стопа 24 сантиметра, минус 5 сантиметров, значит, до мысочка вязать, вот, если вот так мерить, должно быть 19 сантиметров. Все, я думаю, здесь понятно, да? Убавляем, довязываем до мыска. Так, все, и смотрите, я сделала вот эти убавления, да? Вот у меня получился клин подъема. Потом вот у меня 30 петель на одной спице, 30 на другой. Провязала прямо вот это вот расстояние. Общее расстояние до начала пальчиков на ноге. Все, далее буду делать убавление. Вот у меня подошва получается, а это верх носочка. Вот. Делаем убавки через один ряд. У меня вот здесь ленточное убавление на мыске. Я думаю, если вы вяжете носочки, то ничего нового не узнаете. Так, как мы вяжем? Так, первую петлю провязываем лицевой. Далее смотрим, правая стенка петли перед работой. Мы ее разворачиваем, одну петлю и вторую. И провязываем 2 петли вместе за заднюю стенку. Провязали вот так. Далее вяжем лицевыми петлями и не довязываем до конца этой спицы 3 петли. И будем делать убавление. Так, вот я не довязала, видите, 3 петли, правая стенка петли перед работой, поэтому я просто вот так захожу и провязываю 2 петли вместе с наклоном вправо. Вот, провязала, видите, подтянула и лицевая. Разворачиваем вязание с этой стороны, все то же самое, также делаем. Убавление, провязываем здесь 1 лицевая. Далее правая стенка петли перед работой разворачиваем и провязываем 2 петли вместе за заднюю стенку вот так с наклоном влево. Следующий так. Дальше вяжем лицевыми петлями и не довязываем 3 петли.
Так, вот 3 петли осталось. Правая стенка петли перед работой. Просто вот так закроем. Провязываем 2 петли вместе с наклоном вправо. Подтягиваем. Лицевая. Все, ряд с убавлением мы провязали. Начало ряда вот у меня снова сбоку. Да? Вот. Один ряд убавок мы сделали. Следующий ряд мы вяжем все петли лицевые по кругу. Вот просто берем и без убавления провязываем все петли лицевые. И так повторяем эти 2 ряда, пока у нас на одной спице и на второй спице не останется по 10 петель. Всего 20 петель. Сейчас я довяжу и покажу. Далее эти 20 петель мы закрываем иглой. Как закрыть иглой? У меня есть, я не знаю сколько, наверное, 3 мастер-класса. 2, по-моему, как закрыть иглой. Также есть мастер-класс, как можно спицами закрыть мысочек. Точно так же. Видите, вот развернулись и здесь тоже провязываем лицевыми. В общем, мастер-классов у меня много. Девочки, которые даже не понимали, все разобрались, спокойно закрыли иглой. Если не умеете закрывать иглой, то можно просто вот эти 20 петель, которые у вас останутся на спице, все провязать по 2 петли вместе. У вас останется потом 10, да, петель. А потом провяжите один ряд без убавок и вот эти 10 петель снова по 2 петли вместе и стянуть на мысочки. И все. Можно так закрыть петли. Так, все, и вот мы провязали лицевой ряд весь. Все. А следующий ряд снова делаем убавление. И вот так повторяем эти 2 ряда. Вот. А здесь снова делаем точно такое убавление. Лицевая, вот эти петли разворачиваем, провязываем 2 петли вместе, вяжем лицевыми, не довязываем 3 петли и тоже там провязываем по 2 петли вместе. Сейчас я... Так, здесь понятно, да? Вяжем по 2 ряда, дальше я уже показывать вам не буду. Вот так у вас останется и вы сошьете. Вот видите? Вот здесь у меня 10 петель, здесь 10 петель, и я сшила их. Все. И носочки готовы. Стираем. Так, еще глазик потом довышиваем. Просто берете черной ниточкой, вот тут вышиваете. И все. И носочки наши готовы. Я не знаю, с глазиком, надеюсь, вы справитесь, да? И с обратной стороны надо будет просто спрятать ниточки. И все, носки готовы. Надеюсь, вам понравился мой мастер-класс. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И всем пока-пока. До новых встреч на моем канале.